Добрый день, зрители моего канала Деревенская блогерша. Опять на том же месте, в тот же час. Покажу, что я делала вчера. Курочки мои гуляют. Вчера вот прополола грядки: лук, морковь и свеклу, потому что был панцирь. Нужно было бы, конечно, и картошку прополоть, но... А вчера вот день был хороший, сегодня с утра опять пошел дождь. Был дождик, и вот к обеду как-то прояснилось. Ветер, конечно. Не знаю, как будет дальше. Здесь тоже немного прополола под смородиной, где лук растет. Потому что, говорю же, панцирь, это не у нас только так, везде, наверное. И вот всю клубнику прополола. Воздух не проходит, ничего не растет. Вчера собрала одуванчиков. Буду варить варенье сегодня. Вчера уж начала, вот сегодня закончу. И вот так у нас. Пришла за водой к роднику. Вот у нас родник такой. Здесь вода. Типа Нафтуся. Состав, конечно, не написано, не могу. Но берут анализы, проверяют у нас. Потому что у нас рядом санаторий. А вот наша деревня. Я вам покажу немного свою деревню. Вот это наша деревня. А там через речку другая деревня. Ну, раз там близко, как говорится, расположено. Сельский совет 1, а деревни 2. Вот у нас такая красота. А вот там дальше у нас санаторий расположен. Как-нибудь я вам сниму про санаторий тоже. Вот у нас такие красивые места. И горы, и леса рядом. Все рядом. Сюда даже из города приезжают за водой. И зимой, летом, весной, осенью. Круглый год, короче. Вот такая гора. Вон сурок сидит, свистит нам. Привет всем передают вам. Красавец такой. Около норы своей сидит. Свистит. А там еще другой свистит. Видимо, так они разговаривают между собой. Общаются. Вот так вот. Совсем рядом с нами они. И вот такую набрала я красоту. Здесь у меня больше 300 штук. В рецепте там написано 300 штук, но зачем мне 290 и не 301, я не знаю. Ну, 300 с лишним штук. Где-то 305, 310, наверное. И теперь вот это дело я сполосну в проточной воде и залью литром воды холодной. И оставлю минут на 20. И вот промыла, сполоснула, залила водой литр сюда и оставляю минут на 20. Пока займусь другими делами. И потом покажу, что я буду делать. И вот цветочки так в воде простояли минут 20, может даже больше прошло. Теперь нарезала лимон, промыла хорошо,
нарезала лимон и кладу сюда. И поставлю на огонь. Буду кипятить все это вместе минут 10. И вот смесь прокипела 10 минут примерно. И теперь выключаю огонь, накрою крышкой и оставлю до завтрашнего утра. Ну, это значит на сутки оставляем. И завтра продолжим готовить. И вот утро следующего дня взяла марлю вот так, сделала двойным слоем. И теперь буду процеживать все это через вот 2 слоя марли. Процедила, отжала сок. Вот такой получился сок такой. Вот добавила сахар, поставила на плиту, включила и довожу вот так, помешивая до кипения, чтобы сахар растворился, не пригорал. Потом чуть убавлю огонь и оставлю кипятить. Если готовите такой сироп для длительного хранения, нужно налить сироп в простерилизованные банки и накрыть хорошо крышкой, герметичной крышкой. А так можно хранить в холодильнике, если готовите ненадолго. И вот что у меня получилось. Сварился мед одуванчиковый. Варила я его примерно 40 минут, но 40 минут не было, где-то 35-38 минут. И вот что получилось. Внешне, конечно, похож на мед, но вкус совсем другой. Насчет полезности тоже не знаю, полезно, не полезно. После кипячения остаются ли полезные вещества. Но, тем не менее, для чаепития очень даже вкусно. Он получается вот такой густой, не жидкий, нормально, как свежий мед. Очень даже вкусный. Так что, девочки, смело готовьте, пока цветут одуванчики. Приятного всем чаепития!